Серый валютный рынок в Украине процветает. Незаконные обменники работают просто под окнами Национального банка. Но кроме мелких обменников, несмотря на все запреты и ограничения Нацбанка, серым обналом занимаются целые коммерческие банки. Например, карманный банк сына беглого генпрокурора Пшонки до сих пор работает в Киеве. Причем работает весьма успешно. В этом банке вы можете купить любую сумму долларов. 10 тысяч, пожалуйста. 20 000, тоже не проблема. И даже 100 тысяч. Тысяч зеленых. Кто из действующих нардепов сегодня опекается отмывочным банком беглой семьи? Смотрим далее. В то время, когда гривна падает, а доллар растет. Национальный банк не отвечает действительно за курс э, гривны к доллару или к евро когда глава нацбанка валерия Гонтерева обещает наказать спекулянтов мы не дадим раскачать и если рынок если ситуация с курсом у нас начнет дестабилизировать банковскую нашу систему да то у нас всегда есть инструментарий который национальный банк будет применять секретные материалы могут подсказать главе НБУ, где же она может применить свои таланты причем не отходя далеко от своего рабочего места. Всего в паре кварталов от Нацбанка, в сотни метрах от Верховной Рады, прямо в депутатском отеле «Национальный» расположился обменник, где запросто можно купить любую сумму валюты без всяких ограничений. Мы сможем прийти где-то через минут 40 час, прям, прям, нам надо купить 2000, я вас не вижу, 2000 долларов. Да, 2000 долларов. да. да. Запрет Нацбанка на покупку-продажу валюты на сумму более 3000 гривен в день для этого обменника – сущие пустяки. Лишь бы были покупатели. Слушайте, значит, смотрите, 23 5 это продажа, 2000 долларов, да. так, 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 вот это все-все-все суммируется, и вот такая сумма. То есть 2% из этой суммы 940. Да, да. Но мне нужно сейчас еще позвонить, потому что на вечери всего лишь 150. То есть мне нужно там Такие обменники никогда не работают самостоятельно, у них всегда есть крыша в виде банка. На документах этого пункта обмена валют значится Артем Банк. Всего же в финансовых кругах говорят о 4-5 финансовых учреждениях, которые занимаются нелегальными валютными операциями в больших масштабах. И мы теперь посмотрим в этой ситуации, кто э, будет играть, скажем, против Национального банка, ну, что называется, по-крупному. Чтобы помочь госпоже Гонтаревой не бросать слова на ветер, секретные материалы начинают охоту за банками менялами. Если у банка плохая репутация, то у нас банк не поддержит его рефинансирование. Соответственно, если его не поддержат при кризисе ликвидности рефинансированием, банк является претендентом на выбывание и на банкротство. Один из главных факторов, который указывает на то, что банк может заниматься обналичкой нелегальными валютными операциями, это огромные остатки денег в кассе при небольшой задолженности по депозитам. Если посмотреть на статистику НБУ, таких банков можно выделить несколько. Диамант, Восток, Клиринговый дом, ВИЭС, Акцент, ТК-кредит. Экспресс. Новый. верным. Для чего создаем банк? Да? Для того, чтобы собрать деньги, выдать их кому-то, и деньги работают на вас. С этого вы получаете э, прибыль. Либо можно заниматься, ну, скажем так, чем-то еще. Да? Что называется там клиринговая операция, по-простому, по-народному, ну, скажем так, э, конверт. 69% э, его, скажем так, денег находится в наличке, Да. Есть, может быть, первое. Первое это, например, если все клиенты попросят забрать свои деньги. Да, надо сформировать такое количество, что не есть хорошо. Но это один из признаков. А второй признак: что, возможно, данное учреждение может заниматься ну, некоторыми конверционными операциями. Ну, конверт, конверт. Еще один способ обнаружить банк, который занимается конвертационными операциями, это заглянуть в реестр судебных решений. Например, можно найти немало документов, в которых говорится о том, что счета конверты обслуживались в Финикс-банке. Встановлено, що організованою групою у зазначенні протиправній діяльності у теперішній час використовується рахунок ТОВ Кінтрейд, відкритого в національній валюті у УПАД Фінексбанк, розташованому за адресою місту Київ, вулиця Миколи Грінченка, будинок 4 Б. Члени організованої групи для проведення конвертації коштів, які будуть викрадені, відкрили банківські рахунки в банківських установах на підставних осіб. Панашої інформації СБУ проводить розслідування по статті «Фінансування тероризму». В отношении ГП луганск -уголь и одной частной компании, которая прогнала 8 миллионов гривен через Финекс-Банк. Подробности в службе безопасности рассказывать не спешат, но то судебное расследование уже проводится. Вивчаються обставини постачання ДП «Луганськвугілля», вугілля на підприємства та компанії України та здійснення розрахунків через банківські установи. Отримані відомості не підлягають розголошенню. Основний владілець цього банку Сергій Осмухін. Поговарюють, він був бізнес-партнером сім'ї екс генпрокурора Віктора Пшонки за невиконання рішень суддів та зневагу до законів і конституції України винні будуть відповідати. Сім'я пшонок в повному составі збіжала з України. Но їх кармани Фінексбанк продовжують працювати. А ще один банк, екс генпрокурора БГ Банк, даже успів вивести 3,5 мільйона євро з України вже при новій власті. Все це, це надзвичайно відповідальне. Я хочу, аби цю відповідальність усвідомлював кожен співробітник, який носить прокурорські погоди. І только НБУ почему-то делає вид, що нічого не видить. или не хочет видеть. Я полностью уверена, что все это приведет нас к еще большей эффективности нашей работы, потому что мы можем однозначно работать, я думаю, в два раза эффективнее.